Привет, ребята! Вы на канале Крутая Влада. И у нас появился холодильник. Мы сегодня, может, на речку пойдем. А что вы, подписчики, вы что мои вчерашние видео не посмотрели? Про Хаги-Хаги-Ваги, Бобби из Плитайми, где Хаги-Ваги помер. Вы не понимаете? Короче, я давно не снимала видео и решила сегодня снять 2 видео. Это первое, но тут все хорошо идет, как по маслу. Понятно? Я хочу выпить напиточек. Ну, всем пока. Первое видео закончили. И подпишитесь, и лайк влупите. А если вы еще не подписаны, быстро подпишитесь.